Вы помните, в каком направлении мы будем говорить? Это о том, как быть пастором без слез. В этом направлении. Я на этот раз буду проповедовать из Ветхого Завета. Вторая книга Паралипоменон. 35 глава. Первые 3 стиха там. Первая книга Паралипоменон. 35 глава. Первые 3 стиха. Я на этот раз называю проповедь «Служение без бремени». Служение без бремени. Служение Богу без бремени. Это нужно нам в этот час и в это время. Я читал некоторые литературы западные, особенно, и я обнаружил, что по статистике, к сожалению, очень многие существуют пастыря. Когда я это сначала слышал, я был в шоке, я чуть не упал. Что есть пастыря, которые, это, конечно, имеется в виду все пастыря вместе, христианские пастыря, это протестантского направления. И это методисты, лютеране, баптисты, пятидесятые, все, харизматики, все. Что где-то каждый год в Америке до 40% служителей и пастырей уходят со служения, чтобы заниматься чем-то другим. Ассоциируются в служении. А некоторые пастыря или служители в служении получают инфаркт или попадают в больницу за стресс. Представляете такое? Люди получают инфаркт и попадают в больницу, потому что слишком много работ и слишком много обязанностей. Они, замутились. Они, возмущались. Они слишком замучились, можно сказать. Замучились, утомились, и устали. Они не так подходили к служению. Конечно, многие из них, они не церкви полного Евангелия. Люди, которые не крещены Духом Святым. Но все равно, даже среди тех, которые крещены Духом Святым, я сам пастор, и я встречаюсь с пасторами каждый раз, и я вижу, что пастора, они имеют одна привычка. Они проповедуют о том, что верите в Бога, а они сами постоянно жалуются на какие-то проблемы. Пастора, поговори 5 минут с пастором какой-то, он скажет тебе, как тяжело в его церкви. Он скажет тебе, как кто-то бунтует, или лидер прославления не то, или лидер какой-то освобождения не то, или лидер какой-то молитвы не что-то делает, или какой-то раскол, или какой-то битва, или что-то не хватает, или проблема, какая-то есть. То есть, и это они носят как багаж за собой. Они переживают и падают духом. Но это не воля Божья для нас. Поэтому я проповедую сегодня на теме служение без бремени. Многие из них из-за этого ссоры постоянно в семье пастора. Можете себе такое представить? С детьми ссоры, дети пропадают, уходят и становятся неверующими. Жены пастора с пасторами, они находят общий язык только когда они сидят на служении. Как только они возвращаются домой, все, свет ногами. Есть обратный путь. Но это не совсем нормально. Аминь. Поэтому я решил делать такие служения и под такими названиями, чтобы мы просто могли знать через Библию, посмотреть на Слово Божие, как нам служить Господу в покое, в отдыхе, как нам служить Господу в смехе, в радости. И это все еще возможно. Мы не должны заменить радость служения на стресс или гипертонию. Служение Богу – это привилегия, прежде всего. Служение Богу – это должна быть радость, прежде всего. Служение Богу, представляете, когда мы получили с вами спасение, покаяние, вспомните, какие мы были счастливы.
Бог же дарит другим вот эту радость спасения через нас каждый раз. Мы не можем потерять, мы не можем себе позволить потерять эту радость спасения. Она должна быть у нас еще больше, чем тем людям, кому мы проповедуем. Аминь. Жизнь Божья должна быть видна в нас. Плоды Духа Святого должны быть написаны в нас и на нас. Особенно, потом радость, потому что Царство Божие это праведность прежде всего. Божья праведность должна сиять через нас. Божья святость. Чтобы люди видели, что действительно эти люди образцы Христовы. И потом у нас должен быть Божий мир, покой. А потом радость. Вы заметили, какое сочетание? Сначала праведность, чистота у тебя в жизни. А потом тут мир. Вот это все, что заключается в себе Царство Божие. Если мы это не будем иметь, и мы проповедуем этого Царства, мы должны вернуться обратно в церковь, чтобы сидеть на пастырной скамейке. Чтобы сначала принять это Царство Божие сами, а потом мы пойдем обратно в служение. Это праведность, чистота Божия. Это мир Божий, чтобы покой. В этом мы должны служить Богу. И радость Его. Вот в этом все мы должны осуществить служение. Поэтому сегодня я проповедую на теме служение без бремени. Хамасикашая. Откройте со мной, пожалуйста, 2 Паралипоменон, 35 глава, с 1 по 3 стихи. Читаю. «И совершил Иосия в Иерусалиме Пасху Господу, и закололи пасхального агнца в 14 день первого месяца. И поставил он священников на местах их, и ободрял их на служение в доме Господнем. И сказал левитам, наставникам всех израильтян, посвященным Господу, поставьте ковчег святой храме, который построил Соломон, сын Давидов, царь Израилев. Нет вам нужды носить его на раменах. Нет вам нужды в этом. Служите теперь Господу Богу вашему и народу его Израилю. Служение без бремени. Now, если вы знаете историю Иосии, что вы знаете, что он один из прогрессивных. Конечно, мы не смотрим на его ошибки там. Но если взять загально, в общем, он один из самых прогрессивных царей Израиля, который у Израиля был. И он делал потрясающие вещи. Он разрушал жертвенники, и он восстанавливал храмы, и он восстанавливал заповеди Божьи в храм, и так далее. Но это не единственное то, что он делал. Он еще особую вещь делал. Он есть тот царь, как раз, который восстановил Господу, Пасху. Он восстановил в Израиле Пасху. 18 стих, вы увидите здесь об этом. И не была совершаема такая Пасха у Израиля от дней Самуила пророка. И все цари Израилевы ни один не совершал такой Пасхи, какую совершил Иосия. И священники, и левиты, и все иудеи, и израильтяне, там находившиеся жители Иерусалима. В 18 год царствования Иосия совершена эта Пасха. То есть он восстановил это служение, потому что к этому времени Израиль уже так отпал от Бога, что они уже забыли, что такое храм, что такое Пасха, что такое, они уже вообще гуляли с этими валами. Но когда молодой человек Иосия восстал и стал царем, он начал новые вещи делать, принести и восстановить истинное царство, истинный образ Божий, истинный храм. И не просто восстановил храм, и он не просто восстановил, праздники Господни, но он был царем, который понимал важность служения Богу. И он сам, как царь, возглавлял отдельное движение, чтобы восстанавливать священников. И он возглавлял отдельное, и он
поощрял, священников, чтобы они вернулись на служение, и поощрял Израиль, чтобы Израиль тоже служил Господу. Но второй стих говорит нам об этом. И поставил он священников, видите, на местах их, и ободрял их на служение в Доме Господне. Я думаю, что это нам говорит о чем-то сегодня. Я лично думаю, что в Доме Господне, церкви, одна из задач каждого пастора – это вовлечь каждого члена в служение. Я понимаю, что это у нас пасторское собрание сегодня. Это одна из наших главных приоритетов. Мы не должны просто иметь прихожане, мы не православные. Все наши прихожане должны быть служителями. То есть это наш приоритет, чтобы эти люди были вовлечены в строительство храма. Мы должны ходить помазание Неемии, который вооружает народа Божьего. Вы знаете, каждая книга Библии и каждый характер, каждая личность учит нас что-то о Новом Заветном служении Богу. Допустим, Неемия, он брал людей, он вооружал их, он дал им меч, и он поставил их на место, чтобы каждый принимал участие в строительстве стены Иерусалимской. И то же самое здесь. Это книга, сам царь Иосия ободрял людей, чтобы люди, священники, стали на места их, чтобы они служили Господу. И я верю, что сегодня, когда Бог нас говорит нам, что мы цари и священники, мы должны тоже помогать, поставлять людей на служение. И я лично для себя, я вижу, как одна из своих самых главных задач, как пастор, это чтобы помочь всем, которые окружают меня, чтобы помочь им найти свое призвание и помочь им состояться в жизни. Я должен это делать. И все, кто рядом со мной, если он окажется бунтовщиком или станет иудой, он найдет свое призвание, и он станет на своем месте. Я буду вложить себя для этого. Я буду свои деньги вложить в это, свои знания, буду все делать, чтобы каждый, кто рядом со мной состоялся. Я должен найти его дар, его призвание, и помочь ему его увидеть и состояться, и стать на этом месте, и стать тем, кем Бог хотел бы его видеть. И это Божье нормальное дело. Это одни из вещей, ради чего Бог нас зовет священниками и царями. Так что мы ставим людей на служение, мы помогаем людям найти свое призвание. Аминь. Это особенный характер, который мы видели в Иосии. Он понимал это. Он понимал место служения Богу. То есть, служение Богу, оно важно. Служение Богу, оно необходимо. Служение Богу, оно абсолютно, неизбежно для всех. Не просто служителей, но для всех членов церкви. Потому что, особенно, я проповедовал однажды на такой теме. У меня кассета есть место почета. Я проповедовал о том, что служение Богу – это место почета. Это место почета. Это почет. Служить Господу. И быть на служение – это расположить себе, поставить себе на место, где ты можешь быть наибольше открытый для Божьего благословения. Место служения – это место, где человек открыт для особой Божьего благословения. Исход 23 говорит нам об этом. 25 стих. Служите Господу Богу вашему, и Он благословит вас. Единственное, служите Господу Богу вашему, и Он благословит. Это место почета. Находиться в служении и отдать себе на служение Господу, это автоматически ставит тебя из обиденного места в церкви. Из толпы. И сразу переставляет тебя на место почета. На место благословения. Это есть то место, которое автоматически уже призывает благословение на тебя. Служили Господу Богу вашему, и Он благословит хлеб твой, и воду твою, и отвращу от вас болезни. Не будет преждевременно рождающих и так далее. От чего все это должно начаться? Служите Господу Богу вашему. Так что, если я хочу, чтобы как пастор, благословение Божье шли на мои члены, я поощряю их, чтобы они шли на служение.
Но я не могу их обвязать или составить, но я создаю для них условия. И я поощряю их в этом. Если есть кто-нибудь из них, кто есть овцы, они пойдут. А козлы всегда есть в каждой церкви. Козлы никуда не пойдут. Они сделают напротив того, что ты говоришь. Они будут делать противоположно. Но не переживай. Ты сказал им. Ты дал им возможность. Это их проблема. Аминь. Но Иосиф был прогрессивным. В этом мне нравится характер Иосифа. Иосия, прошу прощения. Иосия был прогрессивным царем. И в этом он мне нравится. Как царь, как лидер. И вы знаете, когда мы смотрим, допустим, на царство, иногда, допустим, когда я был только что новообращенный, я читал эти все книги царей, эти паралипоменов. Я говорю, что эти цари говорят? Ну, хорошо, один вывод. Кто-то упал, кто-то устоял, ну что-то. Чего-то они постоянно тут пишут. Вот это сын его, после него тот убил, сын его, после него. К чему все это? Но теперь я так не размышляю. Потому что мы строим Божье царство. В Новом Завете. Эти цари все были прообразы тех людей, которые пытались заседать в Божье царство также. В свое время они были прообраз лидеров в Божьем царстве или в церкви. Вот как они в примере каждого из них учат меня что-то. Допустим, конечно, мы знаем, что идеальный пример строения царства Божьего был в Ветхом Завете был Давид. Его царство, это похоже на царство, это прообраз, как бы царство в Новом Завете. Но каждый из них, и с их неудачами, с их промахами, это урок для нас. Как мы не должны промахнуться, как мы не должны поступать. Но те, которые успели в них, как мы можем подражать их. Аминь. Поэтому, когда я смотрю на Иосия, я вижу в нем хорошие вещи, которые я могу для себя взять. Одно из них в том, что я должен ставить служителей. В том, что я не просто должен окружать себя лидерами и служителями, чтобы они только мне помогли строить мою большую церковь, значит. Нет. Как только что я вижу в них какое-то помазание, в них какой-то дар, я помогаю им, я влаживаю в них, помогаю им состояться, быть с кем-то. Это то, что для нас хороший пример, параллель, который мы можем брать от Иосии, как лидер, от Ветхого Завета, но у него был Христова, что там был. И он еще поощрял свой народ, чтобы они шли на место служения. И как нормальный лидер в Новом Завете сейчас, с сердцем Христа, мы можем то же самое делать. Но то, что вообще меня поразило больше всего, конечно, мы смотрим на Ветхий Завет сейчас, и мы изучаем историю, то есть не просто как их историю. Мы изучаем это все новозаветным перспективом, то есть мы с новозаветной точки зрения, то есть мы смотрим уже с Нового Завета, поэтому нам легче. И когда я смотрю на Иосия, самая потрясающая вещь, которую я видел в нем, это даже не то, что он поставил своих людей на служение. Удивительная вещь, что он заметил, это то, что он знал, что значит быть пастором Беслем. Это потрясающе. Я бы никогда не думал об этом, что это найдется в Ветхом Завете. Но это потрясающее откровение. Это абсолютно впечатляюще. Знать, какое откровение, как Божий Дух действовал через это Иосифа. И, конечно, мы знаем, что мы можем учиться в Иосия. Мы можем учиться в некоторых из этих людей, потому что, хотя в Новом Завете, в Ветхом Завете Иисус не жил в людях, но мы знаем, что Дух Божий был на царях, на священниках, на пророках и на судьях. Поэтому Дух Божий был на нем. И видно, что он действительно был водимым Духом Святым. Особенно учитывая 3 стих. Это вторая Паралипоменам. 35 глава, 3 стих. Потрясающее откровение. Он говорит во 2 стихе, он говорит, и поставил он священников на места их, и ободрял их на служение. Это о чем я говорил раньше. Что мы должны ободрять наши людей на служение, мы должны ставить их на служение, мы должны священников ставить на их места. Библия говорит нам, что мы все священники.
Значит, все члены церкви должны быть где-то служить, да, несут служение Господу. И, конечно, Новый Завет тоже это подтверждает. До того, как мы будем читать 2-3 стих, я быстренько прочту вам 1 Коринфянам 12 глава. Просто это подтверждает то, что Новый Завет тоже говорит, что каждый член абсолютно важный. Потому что я вижу, что многие пасторы и многие люди, мы думаем просто, если группа прославления на месте, что еще надо? Может, молитвенная группа. Надо придумывать все разные служения, какое только можно придумывать. Чтобы все найти себе, чтобы устроить всем. Найти все на служение. Вот. И 1 Коринфянам говорит нам об этом, 12, 25, 26 стихи. Дабы не было разделения в теле, а все члены одинаково заботились друг о друге. Почему все должны служить? Чтобы все члены одинаково заботились друг о друге. Поэтому, страдает ли один член, страдают с ним все члены. Славится ли один член, и с ним радуются все члены. И ведь тело Христова, а порознь члены. А потом и Бог и них поставит другое и так далее. То есть всех Бог хочет, чтобы каждый член был благословенный для другого члена. Чтобы все были благословенны для друг друга. То есть все должны быть в служении. Это потрясающе, когда мы это можем достичь в нашей церкви. В нашей церкви в Киеве этого нет, как хотелось бы. Но мы стараемся. Многие люди служат. Особенно если вы придете сюда какое-то служение, воскресенье или четверг, все люди двигаются туда, какое-то движение постоянно идет. Но это еще не так, как мы хотели. Но люди стараются. Допустим, если ты не являешься служителем церкви, если ты не служишь, ты не можешь быть членом церкви, официальным членом нашей церкви. Ты можешь ходить в церковь, но ты не член. И ты можешь, допустим, сейчас мы хотим вести это более конкретно, что если ты хочешь даже делать свадьбу или помолвку или венчание, чтобы ты был служителем церкви. Конкретно. Вам не надо так делать, может быть, но я просто... Но просто делиться это с вами, потому что я не хочу, чтобы кто-то начал разгонять всю свою церковь из-за этого. Так, слушайте, самое интересное. Я сейчас прихожу на проповедь мою. Вы видите, насколько я подчеркнул важность служения. Я сознательно это делал. Очень важно нам служить. И, это Библия говорит. Иосия это понимал. Но это не самое главное откровение. И не об этом я хочу проповедовать. Я занят время, чтобы подчеркнуть это, чтобы когда я начну говорить, о чем я буду говорить. Чтобы вы не думали, что, значит, может быть, не надо служить. Не. Нужно служить и обязательно нам всем служить. Но как мы служим? Бог ни в коем случае не хочет, чтобы служение стало для нас бременем. Бог не хочет, чтобы служение стало для нас, гипертонией. Бог не хочет, чтобы служение довело нас до состояния развода. Представляете, пастор разводится. Это серьезно, такое бывает. Я уже слышал, да? Серьезно? Это вообще невероятно, Да, не только в Днепропетровске. А повсюду теперь есть такое. Это вообще ужас. Вот. И это Бог не хочет такое служение, чтобы служение стало источником раздора или разрушения. Не. Бог не хочет это. Бог имеет вообще совсем другое понимание, совсем другое цели для нас. И у него совершенные цели. Но это то, что меня потрясает больше всего, это то, что Иосия это понимал. И давайте это 2 Коринфянам, 2 Паралипоменам откроем, 35 глава, 3 стих теперь. Во 2 стихе он ободрял всех служить, он ставит всех священников на месте, он толкал их, он ободрял их, он поощрял их, он помог им. Но в 3 стихе я никогда бы не думал, что в Ветхом Завете у какого-то вообще пророка или тем более царя придет в голову. Но это истина, И то, что мы должны учиться. 3 стих говорит нам, и сказал Иосия левитам, наставникам всех израильтян, посвященным Господу,
Поставьте ковчег святой в храм, который построил Соломон, сын Давидов, царь Израилев. Нет вам нужды носить его на раменах. Служите теперь Господу, Богу вашему, и народу его, Израиль. Кто из вас знает, что такое ремена? Плечи. Потому что я задавал этот вопрос некоторым некоторые не знают. Но это значит плечи. В английской Библии названо плечи. Вот. Иосия, после того, как он уже поставил людей на служение, он уже поставил их, он ободрял их, и слава Богу, он должен бы радоваться, что они служат как-то. Но он обратил внимание на то, как эти люди служат. Они так действительно загорели службой. Они были искренними. Поэтому, когда он обратился к ним, он говорит, священники, левиты, вы же, наставники Израиля. Он назвал их наставники Израиля. Он говорил им, как вы же учите, вы же знаете, вы ревностны, вы учите других, весь Израиль учите. Но как это вы не поняли это? И то же самое бывает с нами сегодня. Мы учим всю церковь, мы все знаем, все помазанные такие. И мы ревностные, мы любим людей, мы учим их. Поэтому я говорю, я хочу, чтобы в основном были только служители здесь, пастыря. Потому что я буду говорить так, на лбу, на лоб, то есть ничего, это между нами. Вот Иосия так и говорит, что вы учите, вы наставники себя называете, вы учите все и так далее. Но как это до вас это не дошло? Хорошо, что у вас есть ревность, хорошо, класс. Это хорошо, что у вас есть желание служить Богу, но чудесно. Хорошо, что вы пошли на служение, вообще здорово. Но вы же губите себя вообще. Вы же вообще разрушаете свое здоровье. Зачем вам, представьте себе, прикиньте, зачем вам взять этот ковчег и носить целыми днями на ременах, на плечах, когда ради этого и построен этот храм, вы поняли? Зачем вам служение? Вот бремя. Что такое ковчег? Ковчег Божий, это Божье присутствие. Люди ценят Божье присутствие. Вот как и мы, вот. Мы ценим это, мы уважаем это. Мы так хотим, чтобы люди пришли в Божье присутствие. Мы так ищем это, мы делаем все для этого. Но мы уже превратили это в свои собственные битвы. Мы хотим люди принести присутствие Божье и так далее. И мы поэтому получилось, что мы сами уже носим ковчег в свои плеча. Когда для этого уже храм стоит, пустой вообще, построен для того же самого цели. Вы поняли? И слишком много служителей сегодня в нашем Новом Завете, вообще в наше время. Они эти все, которые получают эти инфаркты, которые мы говорили, гипертонии и стресс. В основном из-за этого. Серьезно. Потому что мы на себе носим служение как багаж. Как будто это мы носим, значит, это мы служим людей. Это, я должен. Успокойся, вообще ты не должен ничего. Ты не должен ничего. Не должен. Оставь на месте, поставь этот ковчег на полу. Поставь на полу. Успокойся и отдохни. Поставь на полу и выдохнись. Это интересно. Это очень интересно. Эти люди знали о Боге, они учили других. Но ревность из-за того, что мы хотим проявиться, то есть отличаться как-то, хорошо делать вещи. Это неплохо, в принципе, когда ревность есть. Но нужно это тоже делать с откровением. Никогда у нас не получится быть ответом сами по себе, отвечать на все проблемы людей. Мы должны их привести, направить их в тот храм, который для этого построен. Ковчег нашей веры сейчас есть Иисус. Как Ной построил ковчег тогда, и люди это забежали туда, чтобы спастись. Так Бог сейчас образовал и понят для нас ковчег Божий. И каждый, кто войдет в этот ковчег, Иисус спасется от грядущего бедствия и гнета. Иисус есть Божий ковчег на сегодняшний день.
Да, мы должны служить. Но не имеется в виду, чтобы мы служили вот таким образом, как эти левиты пошли служить. Да, мы должны, служить, мы должны стать, мы должны стараться и так далее. Но не в том, чтобы стараться, чтобы своими плечами нести это бремя людей. Это гронит нас, это нас, как это, гронит, да? Гробит нас. И когда это начинает грубить людей, тогда они это получают инфаркты и так далее. А потом начинают жаловаться на Бога. Но Бог-то не виноват. Надо служить его с откровением. Поэтому мы говорим о том, что можно быть пастором без слез. Некоторые из нас мы уже набегались, но замотались, или как мы говорим, да? Замотались. Да, мы уже туда-сюда, уже не знаем вообще куда обратиться. Даже есть некоторые, которые уже планируют оставить служение. Представляете вы это? Есть бывают такие, которые вообще уже все, ничего уже им не нужно. Они уже устали, потому что все проблемы. Бог-то знал, что будут проблемы. Но Он вообще не хочет, чтобы ты вообще тут ни при чем. Он вообще не хочет, чтобы ты вообще трогал эти проблемы. Бог примиряет мир сам собой. Он примиряет. Так что иди ты в сторону. А поэтому я и начал с этого с утра. Бог сам. Он сам. Даже когда Иисус был, Он даже не позволил Иисусу это делать. Он во Христе Иисусе сам примиряет мир с собой. И в нас тоже, Он в нас. Но не мы, но сам. Через нас, в нас. Но Он сам примиряет с собой мир. В нас. Будучи в нас, Он сам это делает. Но если это очень маленький грань такой, можно перепутать. Можно вдруг пойти в такое это самое состояние, как будто ты сам примиряешь мир с собой. С Иисусом. Не помоги ему, успокойся. Но когда люди начинают вот так думать, тогда все неудачи, все слезы, все это самое. Хорошо, что мы имеем ревность по Богу. Хорошо, что мы хотим Ему служить. Всегда осознаем внутри себя, что я могу Его лицо искать. Для чего? Чтобы Он решил это дело. Чтобы Он служил этим людям. Я могу Его лицо искать. Для чего? Чтобы представить проблемы и вызовы людей, чтобы отдать Ему. А я буду гулять себе на здоровье. Я передам Ему и все. Пошел человек, ты что? Пошел гулять. Передал Ему, пускай Он занимается. Но я свободен, значит. А если я это возьму на свою голову, моя голова не хватит, чтобы нести его, тем более донести. То же самое, что касается твой город. Когда ты говоришь, что нет, этот город спасется, я возьму этот город для Господа, знаешь, это только слова. Внутри себе не так. Ты можешь так говорить на публику, но внутри себе пойми другое. А то, что тебе надо поймать внутри себе, это тоже все равно я тут не пришел. Господь, видишь, я готов стоять, чтобы ты пришел и сделал. Я готов стоять, чтобы ты пришел. Для этого это ковчег построен. Для того, чтобы разрешить всякие проблемы, которые возникают в церкви. Иисус есть ковчег. Для этого это храм построен. Чтобы там, чтобы все, кто нуждается, могли пойти в этот храм. Он говорит, зачем вам на плечах нести? Проблемы людей. Многие из нас, мы носим их на плечах, на собственную голову. Но для этого это храм построен. Для этого Иисус Он дан нам, чтобы мы не несли на наших плечах. Бог не хочет, чтобы мы угрубили свое спасение, потому что мы хотим других спасать. Он не хочет, чтобы мы потеряли свою радость, потому что мы хотим кому-то другому подарить радость. Он не хочет, чтобы мы утеряли мир и покой в жизни, потому что мы хотим, чтобы кто-то спасся. Он будет их спасать. Он будет им давать эту радость. Он будет давать им этот мир. Он даст им эту праведность. А что чем я должен заниматься? Я занимаюсь с ним. И тогда я могу умножать ту праведность, которую у меня была и мир и радость. Не с людьми. А он занимается с людьми. Он решает проблемы. Кто-нибудь со мной? И мне это было очень интересно.
Иосия говорит этим левитам и священникам, наставникам всех израильтян, посвященным Господу, и говорит: поставьте ковчег святой, поставьте его в храме. Ну, ребята, вы же все равно выше голову не перепрыгнете. Поставьте это дело на месте. Поставьте его. Потому что есть некоторые из нас, которые так носят служение на себе, что ой-ой-ой, а что-то у меня получится, а что-то у меня вообще сейчас, а что-то вообще, а это вообще растет церковь, а люди будут, собственно, а город вообще придет. Поставьте это. Алло, дорогой. Понятно. Ладно. Поставь. Поставьте это в храм. Вы есть храм, который ради этого и построены были. Как быть пастором без слез? То, что проблемы будут, я тебе гарантирую. Я говорил кому-то вчера, когда я проповедовал здесь, но вчера, в четверг, у нас было служение. Может, кому-то будет интересно взять эту проповедь. Была одна американка здесь, Ким. И мы ехали с ним домой, и он мне говорит, что, Боже мой, нам нужна такая проповедь в Америке. Я назвал эту проповедь, как я его назвал? Да, слава Богу, я в нужде. Она мне приглашает американцам считать. Я говорю: нет, пускай американцы меня считают свой. Между прочим, была бы неплохо, которые не знают получить эту проповедь. I know должно быть аудио и видео здесь. Слава Богу, я в нужде. Я говорю: как это так? Послушай, ты поймешь. Да. И, конечно, я говорил ей, как это, я мог, мы говорили с ней, и задается такой вопрос, как это, такое впечатление, значит, что я так проповедовал, как будто я вообще никогда не было проблем на свете. Кто-нибудь бил в церковь слова веры, ходил в церковь слова веры. Oh, that is nice. Я даже думал, что это не будет преувеличение. Если я скажу, если взять это 5 лет церкви слова веры, проблемы, с которыми мы столкнулись, может быть, это не преувеличение, если я скажу, что оно больше, чем все пасторы здесь присутствующие. Если сложить все вместе, наверное, мы одни, наверное, больше проблем, чем. Но это не должно быть написано на мне. Разве это не класс? Это не видно на моем лице. У меня лоб сияет. Шеи наполняются. Потому что если я бы нес их сюда, эта шея уже бы отпустился. Эти бремена уже бы они бы уже опустили, это уже плечи, да. И шея бы уже стал такой. И вы бы видели только один лист сияющий лоб. Братья, но я вам скажу, когда мы верим в Иисуса, как Он говорит нам верить, там становится легче. Я не планирую, я не собираюсь быть грустным проповедником. Может быть, я кого-то и расстроюсь этим. Я никак не планирую и не собираюсь быть обремененным, таким худой проповедником. No. Я мужчина, я должен быть мужем для своей жены. А одна из особенных качеств, которые муж должен обладать, чтобы назвать себя мужем, это значит, он должен быть опорой.
чтобы жена могла рядом с ним говорить, что я чувствую себя спокойствие, защите, безопасности. А если я понесу людский груз на своих плечах, мне некогда будет опорой. Ты еще здесь, да? Хорошо. Короче, я знал, дошло. Для этого, то есть, храм был построен специально. Вот. То, что они носили на плечах, чтобы были поставлены там на полу спокойно, ты можешь гулять, ходить туда-сюда. Но я хочу сказать вам, что когда ты носишь бремя людей или служение на плечах, проблема не просто в том, что груз на тебе. То еще можем мне сказать, какие преимущества в том, чтобы груз или ковчег, как там написано, поставить в храме, а не на плечах. Я могу вам подсказать одно. Кроме того, что тяжесть уходит с твоих плеч, ты свободный, ты приобретаешь возможность ходить и гулять. И внутри этого помещения, и вне помещения. Когда ты свободен от плеч служения, ты не боишься, довериться церковь кому-то, или что-то упадет церковь, или распадется, или кто-то убежит в своей церковью. Но, ты спокоен. И без страха ты можешь пойти на улицу и погулять чуть-чуть. Гулять со своей семьей, ехать на конференции. Но не делать это каждый день, конечно. Есть некоторые люди, у кого помазание конференции, они каждый месяц обязательно куда-то едут. Но не об этом я говорю. Я просто имею в виду, что ты свободен теперь, человек. Хочешь, ты можешь здесь быть. Хочешь, ты можешь выйти наружу. Хочешь, ты можешь мне сказать, какие еще преимущества есть в том, когда человек физически, скажем, именно физически. То физически ты нес что-то на плечах, теперь ты положил на пол. Какие могут быть еще преимущества? Поднимите руку, кто-нибудь знает? А? Свободно дышать можно. А что значит свободно дышать для нас сегодня? О, это очень много. Тот, кто чувствовал это время, тот знает, что сегодня. Значит, свободно дышать. Свободно дышать, это значит груз уходит, да? И ты можешь выдохнуться. Это значит жить в покое. То есть это груз не уронится, да? Да. Твое дело в надежных руках. Ты можешь быть уверен, что твое дело в надежных. А? Без бремени, мы уже это сказали. То есть без бремени. И то же самое должно быть, когда ты служишь Господу. Твое дело в надежных руках. Алло, представьте себе, какое ваше дело. Церковь, спасение города, служение. Теперь освободись от него на минутку. И представь себе, что твое дело в надежных руках. И ты свободная птица. Кто-нибудь тут? Так. Ага, уже сказал. У тебя освобождаются руки, ты можешь поднимать их к Богу. Тебе не нужно держать это. Вы заметили это? То есть каждый раз теперь, когда ты увидишь бремя или груз, когда тебе, ситуация и обстоятельства жизни нападают на тебя и приходят к тебе, только одно направление. Зов к Богу. Ты просто лишь поднимаешь свои святые руки к Нему и призываешь Его, чтобы Он занимался своим делом. Ты просто делаешь примирение. А Он сам делает, осуществляет. Только через тебя. Бог хочет, чтобы вот наши отношения в служении, чтобы наш покой в служении, чтобы наш отдых было подобно этому. Разве это не класс? Так, давай быстро сюда. Человек, который облегчен, он может быстрее бежать вперед. И убегать от неприятностей тоже быстрее. Быстрее бежать вперед, это значит, что ты будешь более быстрее двигаться, чем тем твоим коллегам, которые носят плечак. Они будут там бороться с 5 членами по году. А ты за это время уже 500 членов за год. Ты свободный. Тебя ничего не бременит. Серьезно, дорогой. Ты можешь двигаться быстрее. Бремя это религия, да?
Бремя может быть религ, ковчег лучше виден, когда он положен. Потому что когда он на твоей плече, ты плохо видишь его, да? Я согласен. Ковчег лучше виден. Многие из нас действительно, мы носим эти бремя, мы настолько уже под бременем их, что нам уже ничего не видно, что нужно теперь делать, что мы уже ничего не знаем, не разбираемся. А когда оно положено у Иисуса со стороны, ты можешь понять, что нужно исправить теперь в церкви, что нужно теперь ставить на месте, что нужно корректировать, где нужно делать поправку, где нужно утвердить что-то, что нужно менять. То есть, идеи приходят к тебе как поток. А? Релакс, да. Ты спокоен. Разве это не здорово? Служение без бремени. Давайте подумаем, начали, Господь, помоги мне освободиться от бремени служения. Я прошу Тебя, Господи. Воистину, Господь, освободи меня, чтобы я мог отдать Тебе. Чтобы я мог надеяться на Тебя. Чтобы я мог уповаться на Тебя. Чтобы я мог отдохнуть служение. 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 Я доверяю Тебе это служение. Занимайся, Господь. Занимайся, Боже. Двигайся сам, мой Бог. Представьте себе Отца перед собой. Один на один, лично. Просто подскажи ему что-нибудь. Душу в душу. Сердце в сердце. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Я вам скажу, это такое наслаждение, это потом дает служение. Боже мой, вы не представляете себе. Это такое наслаждение потом это дает служение тебе. Вы только, не дай Бог, чтобы вы знали, столько неприятностей, через которые я прошел через последние 2 года. Сколько атак, сколько бесов выходили на нас, на нашу церковь. Вы, наверное, кто-то знает, многие из вас знают много чего. Но вы даже еще не знаете 10%. Многие из вас слышали только об 1%. Дошло до такого, что слежка была за мной, СБУшник, прокуратура, машина ездили за мной по городу. Потому что они хотят поймать. Где же его грехи или его беззаконие, чтобы не могли его поймать и судить. Да. А у нас это уже 6-й суд подряд уже пошел. И несмотря на это, я не похож на человека, который под давлением. Я не похож. Когда тяжело и больше не могу нести. И я чувствую, что эта проблема уже старается меня атаковать, или мои эмоции, или чувства. Единственное, что я делаю в такое время, потому что я человек, я прибегаю к Отцу еще раз. Один на один я ему скажу: Господь, пока ты не освободишь меня от этой бремени, пока ты не соберешь это, я не пойду домой. И он собирает. Я не могу спать какой-то с мыслью, чтобы с каким-то переживанием в голове. Не бывает. То есть, допустим, вы знаете, есть люди, которые переживают какие-то проблемы, и они, 2 дня, 4 дня, 4 дня, переживания какие-то, Если я нахожу такое переживание, я молюсь, пока она не уйдет. Если она не уйдет, значит, я не буду спать. А еще не бывает так, чтобы я молился нормально. Все, чтобы бремя какое-то осталось на меня больше, чем час, или 2, или 3, я не позволю. Вот это то, что ты позволяешь. Именно это остается на тебе. Но ты должен знать свою позицию. Ты должен знать свое откровение. И жить по этому откровению. И по этому откровению не допускать некоторые вещи застроить свои дома в своей жизни. Застроить твое сердце, или твой мозг, или твоем разуме, своем размышлении. Нет, я не позволю. Я не позволю. Бог говорит, что гневайся, чтобы солнце не зашло на твоем гневе. Я это использую принцип не только в области гнева.
Это в области, страха. Если я чувствую какой-то страх, солнце не зайдет на этот страх, должен уйти. Если я чувствую какое-то разочарование или какое-то бремя, все, они должны уйти, прежде чем солнце зайдет. Не позволено им. И тогда я живу свободой. Следующим утром я просыпаюсь, я не вспоминаю, что уже было там. Если учит меня напомнить о себе, я говорю, все, уже решен. Опять смеюсь и улыбаюсь. И прыгаю, как олена. Слава Господу. Иосия это понял. Есть время, иногда, когда мы это чувствуем физически, когда мы просто физически устали. И знаете, из-за моей ситуации, проблемы и так далее, из-за этих атак, я не пошел на отдых 3 год на отпуск. Только 1 раз за 5 лет у меня был отпуск. Но это не нормально. Каждый из нас должен найти время для отпуска для себя. Чтобы отдохнуть. Потому что у тебя твое дело надежная рука. Но у меня не получается, потому что ситуация так. Но. Именно потому что я не могу выехать из страны. Может быть, кто-то знает. То есть, но, несмотря на это, ты должен найти, даже когда ситуация составляет тебя в такой ситуации, ты должен найти способ, как обновлять свои силы в Господе. Чтобы это не влияло на твою радость, на твой покой, на твой отдых в духе. Ты должен найти. Иногда я, физически просто, то есть напряженный график. Все, я лучше найду время лишнее поспать, отдохнуть, молиться и обновить свои силы. Чем выйти на сцену какой-то или вообще прийти на публику какой-то вообще никакой, члены церкви уже не знают, кого спасать. Новообращенных или пастора. Пастора, да? Нужны, да? Как быть пастором без слез? Я абсолютно думал, что это возможно. Я живу там этим. И я буду проповедовать это, пока Бог мне позволяет быть на Украине. Буду распространять это, пока наши все пасторы не будут ходить в этом победе. Превосходном победе. Превосходной победе. И входе. Не потому что у нас условия позволяет. Нет. Тем более, когда условия не позволяют, тогда мы доверяемся больше Богу. Деваться некуда, тем более. Аминь. Иосия, мне нравится его помазание. Мне еще больше нравится его глубокое понимание Божьих принципов. Поэтому, братья и сестры, когда вы поощряете ваших людей служить, найдите баланс, чтобы они подражали вас, чтобы они нашли способ служить Богу в ходе. Я не то, что я сижу где-то дома и целый день, и я хожу в офис только раз на неделю и так далее. Не. Я работаю. Вот, мои ребята, которые со мной ходят, и водители, они вам скажут. Я езжу, я работаю, но в этом надо найти время покоя. Но самое главное, что Иисус есть наш покой. Это есть вся мысль, когда Бог проповедовал весь Ветхий Завет, Он проповедовал о субботе. Он даже утвердил один день, который должен называться субботой. Смысл всего этого в том, чтобы когда мы уже будем в Ветхом Завете, мы будем иметь субботу не физически, не как день вот суббота, это самое, и сидеть дома и не работать. Нет, смысл всего этого ветхозаветного заповеди и всего этих требований, которые он предлагал по субботу, это чтобы мы, как священники и Божий народ, в Царстве Божьем, в Новом Завете, могли этот принцип применять в свой образ жизни. Состояние Божьем покоя. Именно об этом. Поэтому, когда Иисус пришел, и ему хотели поставить в физическим рамках, он говорит, вы вообще ничего не поняли. Вы вообще не поняли ничего, значит. Не об этом-то и речь, чтобы из этого делать религию. А чтобы когда он говорит, я господин субботы. Я есть отдых, ваш отдых.
Но почему была вам установка, как закон? Ну, почему Бог повелел вам, чтобы вы могли, когда я приду, найти себя во мне, что это обязательно, вы должны найти свой покой во мне. Он есть наш покой. И как люди, которые строят теперь Божье Царство, мы должны, это принцип заповеди, который был в Ветхом Завете как день, иметь это, применять это в своей жизни сейчас. Потому что если этого не будет, покоя во всем, что мы делаем, это элементарно. Мы просто будем, это губит наше здоровье. Просто разрушит нас. И это не как заповедь, это не как просто на субботу, значит, адвентистов стали. Даже целая деноминация образовалась за это. Представляете? Но целое движение получили. И все подряд начали субботу одеть, не в воскресенье в церковь. Специально постановление такое, чтобы не в воскресенье идти в церковь, а в субботу специально. И ты знаешь почему? Именно из-за того, что были заповеди в Ветхом Завете. Они вообще не поняли, что это вообще образ. Вы можете себе такое, иногда такие глупости люди вытворяют, то есть не знаю, куда их девать вообще. Слава Богу за его терпение. Ну, конечно, мы, их любим. Но я просто думаю, как люди могут искажать Библию. Даже Иисус сам это говорил, и это и даже не доходит. А те Иисус сказал, зачем вам субботу? Я Господин субботу. Это даже для них не аргумент. Все равно это не аргумент. Они все равно по-прежнему до 21 века вот сейчас буду делать. Буду собраться по субботу все равно. Серьезно. И целая группа людей по всей стране мира, а настоящий же смысл они же не поняли. Боже мой, как больно иногда, да? Вроде бы эта Библия так просто понять, что нужно, чтобы кто-то тебя наставил, чтобы перепутать его. Правда, брат? Обязательно кто-то тебя должен помочь, чтобы его не так понять. А так все же понятно. Да. Хорошо. Оставьте наших братьев по вере, покой. Бог хочет, чтобы мы, короче, с вами имели служение в отдыхе. Покое Божьем. Аминь. Служение без бремени. Это совершенная реальность. Когда мы находим наш покой в Иисусе. Он есть храм, который построен. Иосия говорит им, положите это ковчег в храме. Для него он был построен Соломоном. Положите его туда. Не надо его на плече у себя. Но то же самое нам. У нас есть покой Божий. Иисус есть покой наш. Он есть Господин субботы. Евангелие от Матфея, 11 глава. Евангелие от Матфея, 11. Вы очень хорошо знаете, что там. Мы сегодня посмотрим и завтра посмотрим. 11 глава, 28-29 стихи. 11 глава, 28, 29, 30 стихи. Придите ко мне, все труждающиеся и обремененные. Видите как? Вроде бы мы с вами уже пришли. Если мы уже пришли к нему, с нашими бременами и грузами, куда теперь нам идти? Может быть, мы пришли, только ему не отдали. Потому что он зовет тех, которые обремененные как раз и труждающиеся, чтобы они пришли. Вроде бы мы пришли, но еще бремя есть. Ну к чему, братья? Не должно быть так. Он есть наш покой. Он есть наш отдых. Он есть наша суббота. Поэтому он говорит, все, у кого бремя, все, кому трудно, придите ко мне, нуждающиеся и обремененные. Я есть суббота ваша. Я есть ваш отдых. Придите ко мне. И я успокою вас. Разве это не класс? И я успокою вас. Потому что он есть покой. Я успокою. Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня.
Как это было бы здорово, если нам удастся научиться от него. У него не было проблем. Читайте Евангелие. За ним гнали и так далее, а он занимался своим делом. Его даже хотели распинуть. Это его не переживало, это его не беспокоило. Даже некоторые бегали за ним, чтобы наоборот его сделать царем. Он остался равнодушным, извешенным, хладнокровным в этом всем отношении, в этой всей ситуации. Он говорит, научитесь от меня. Но иго его именно в этом и заключается. Чтобы подражать его пример. Чтобы научить его. А если нам удастся его научить, его усваивать, это значит, мы усваиваем Бога. А если мы знаем Бога, все, у нас нет проблем. Мы будем поступать автоматически правильно. Мы будем мыслить автоматически. И научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем. И найдите покой душам вашим. Братья и сестры, служение, мы есть служители Нового Завета, и это служение покоя. Это служение отдыха. Я знаю, это почти невозможно, да? С нашими мышлениями и пониманием, что я же пастор, я же должен что-то делать. Но, не обязательно. Иисус, работая в нас, или Господь, работая в нас, как бы через нас, примиряет мир с собой. Он работает через нас. Он в нас. Мы работаем с Ним. Мы двигаемся с Ним. Он главный работник. Мы всего лишь младшие партнеры. Мы идем за Ним. Следуем за Его путем. Найдете покой в вашим душам. Найдете покой в вашим душам. Слава Тебе, Господь, за сверхъестественный покой. 1 Петра 5:7 говорит, возложите все заботы ваши на Него, ибо Он печется о вас. Он печется. Братья, это то, что мы должны научить людей. Если мы смотрим на пример Иисуса, Он говорит, чтобы люди шли, возложить руки на себе, на Него. Мы не на себе собираем проблемы людей. Мы указываем их на Иисуса. Когда мы учим людей, мы не говорим, что, как будто мы, конечно, мы говорим людям, придите. Я, допустим, говорю здесь в церкви. Если вы пришли в эту церковь, и вы встретились со мной, считайте, что ваши проблемы решены. И я им говорю, если вы пришли сюда, и вы ходите в эту церковь, и вы будете ходить сюда полгода, и нет изменения в ваших обстоятельствах, перестаньте ходить. Можно не ходить. Если вам не станет лучше. Потому что если вы видели меня, вы видели ответ. Вот я так говорю. Но, когда я это говорю им, не нужно так говорить, потому что так Иисус говорил. Чтобы они видели во мне, и чтобы их вера возрастала. Что как только что они увидят меня, даже мне надо молиться за них, чтобы они получили. А я же пускаю Иисуса, я же знаю, что Иисус во мне. Но во мне само, я не беру их проблемы на себя, но. Во мне само, я же знаю, что Иисус во мне. Поэтому я призываю, чтобы когда они увидели меня, это то же самое, что Иисус сказал. Вы видели меня, вы видели Отца. Он же понимает, что Иисус в нем. Бог в нем. Бог будет решать это все дело. Я дистанцирую себя и своего духовного, который во мне. И найдете покой душам вашим. Служение наше, новозаветное служение, это служение без слез. Это служение без слез. Это я не говорю, чтобы ты не плакал, когда Дух Святой прикасается к вам, допустим, когда, я не об этом говорю. Я без бремени, Можно даже молиться какие-то проблемы и плакать, но не об этом. Я имею в виду, чтобы ты не будешь под гнетом. Что-то не будет угнетать тебе сердце и давить на тебя. Если я скажу вам финансово, наша ситуация в церкви, вы удивитесь. Каждый месяц, я бы не знаю это сказать, но у нас расходы, много расходов в нашей церкви. И каждый месяц сейчас у нас расход достигает минус, дефицит достигает $13 000 каждый месяц. И я еще устраиваю конференцию.
И еще есть где-то список 100 пасторей и служителей, которые приходят к нам каждый месяц, и мы выплачиваем им благословение. Кто-нибудь здесь еще? Если бы я брал это на свою голову, я бы не мог прийти сюда проповедовать вам. Но это не проблема. Я вам говорю, это ответственно, это не проблема. И в воскресенье, вот газета, которую он говорит, мы будем еще это публиковать. При наших мунусов нам надо еще туда отдать $4000 или 6. И оно будет в воскресенье. Это не останавливает нас. Это не проблема. Это не моя проблема. Я продолжаю исполнять свои программы. Пускай он заплачивает счета. Поэтому я не скажу, потому что вот такие минусы, я не буду больше арендовать там, я не буду больше тратить. Кто тебе сказал? Да, неразумные расходы мы урезаем. Потому что мы должны оправдывать свою веру перед Богом. Если мы делаем неразумные вещи, тогда Бог скажет, что разберитесь с собой сначала. Поэтому мы стараемся быть дисциплинированы, как мы можем. Но это все Он сам покроет. Если я говорю, что мы еще благословляем других, Он верен. Но почему я делаю такой пример? Потому что я знаю, если бы некоторые люди имели такие ситуации, они бы видели, как это большую проблему. Я не думаю об этом как проблема. Я уже молился, оно решено. Я поговорил с отцом, с Азайном делать. Как занимается. А я знаю, что он занимается. Я просто думаю теперь, интересно, на этот раз, с какого, это самое, да, с какого источника он пошлет свое чудо на этот раз, опять. Какой стороны он на этот раз удивит нас. Какой стороны он на этот раз удивит нас. И об этом не думаю долго. Я иду дальше. Наше служение. Это служение, которое нельзя носить на плечах. Оно должно лежит в раме. На Господе, который есть наша суббота. Знаете, что я хочу, чтобы мы делали сейчас? Чтобы мы стали на колени. И отдали себе в руки этой субботы. Музыканты все на месте. Сказали ему, ты нужен нам, Господь. Скажите ему, насколько он нужен вам. Скажите ему, насколько он нужен. Поговорите, откройте свое сердце сами Богу. И просите, чтобы он научил вас быть в его отдыхе, в его отдыхе, в его покое, в его субботе. Да, Господь Боже мой, мы благодарим и славим Тебя. За то, что Ты есть наша суббота, Господь. Ты есть наша суббота, Господь. Служение без бремени. Служение без бремени. Служение без бремени.